разрушаются подшипники маятника. С правой стороны один стоит и с левой стороны один стоит. Решение этой проблемы есть два. Можно, не дожидаясь, покуда это все дело разрушится, открутить болт, который крепит этот маятник, замерить, вытащить сальник справа и слева, замерить расстояние трубы до подшипника, вытащить бронзовую, железную втулку, вставить с двух сторон эти втулки, затянуть, тогда подшипник не будет разрушаться. Или же есть второе решение, если уже разрушился, маятник болтается, можно вставить второпластиковые втулки. Чтобы вставить эти втулки, нужно снять, демонтировать полностью маятник. Для того, чтобы его демонтировать, нужно открутить суппорт, амортизатор, левое колесо, снять ступицу. Потом снимается с вала втулка железная, откручиваются две гайки, снимается тормозной диск, снимается кронштейн суппорта, откручиваются два болта, и корпус подшипника вместе с валом и правым колесом в правую сторону вытаскивается с маятника. Также отсоединяете провод, это датчик скорости, у него фишечка находится под сиденьем. Откручиваете амортизатор и вытаскиваете маятник целиком. Зажимаете в тиски, при помощи отверток, зубильцев выбиваете с вот этих концов разбитые подшипники и вставляете пластиковые втулки. Мы берем вот такие пластиковые втулки с рычагов квадроцикла Armada 200L. Вот этот бортик отпиливаем, у нас получается вот такие две втулочки. С каждой стороны вот две такие втулочки. Внутренний диаметр. Когда вы снимаете маятник, вытаскиваете блок, который его держит, вытащили маятник, внутри здесь будет на всю длину стоять втулка. Она как раз в нее болт входит, а сама втулка катается по подшипнику. У втулки те места, где в подшипник она входит, утолщение. Это утолщение не входит вот в эту втулочку. Нужно утолщение сравнять под размер. То есть взять там болгаркой или, если есть наждак, на наждаке обточить под этот диаметр. И тогда втулочка плотненько войдет в эти втулки. И все это заново собрать. И не забываться шприцевать. Также эта болезнь быстро наступает, если вы не шприцуете. То есть не забиваете смазку вот через эту толотницу в маятник. Подшипники быстро изнашиваются и разрушаются. Когда будете все собирать заново, желательно все болты, кроме кронштейна суппорта и болты, которые затягивают корпус подшипника, все остальные болты и гайки нужно мазать фиксатором резьбы. Также, когда будете одевать ступицу на вал, нужно на шлицы вала налить очень-очень много синего фиксатора, посадить ступицы и затянуть. Тогда у вас не будут раскручиваться колеса, будет все хорошо держаться.